Добрый вечер, многоуважаемые жители нашей великой родины. Спасибо, кто смотрит. Вот такая вот погода у нас. Сегодня пролил дождь, причем серьезный дождь. Ливень. Везде все мокро. И вот он оттуда с гор заходит повторно. Но удивительно, что без грома, без молнии и, слава богу, без града. Вот такая вот у нас погода и красота. Вот. Завтра будет ветер.